Промоутерская компания IPFC в сотрудничестве с Федерацией смешанного боевого единоборства ММА Приморского края и под эгидой Союза ММА России представляет вам второй бой вечера. Бой по правилам смешанного боевого единоборства ММА в полулегкой весовой категории. Поэтому с удовольствием представляю вам судейскую коллегию. Главный судья, председатель коллегии судей Дальневосточного федерального округа Союза ММА России, судья всероссийской категории Максим Сергеевич Леоновец. Главный секретарь Ольга Ищенко. Рефери в клетке Сергей Бородин и Александр Кискин. Боковые арбитры Валерий Гусев и Вячеслав Иванов. Ну а сейчас время приветствовать соперников. Свой путь в синий угол клетки начинает боец из Красноярского края. Встречайте, Родион Семенчук. Hey, kid. Never let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. В красный угол клетки выходит представитель Хабаровского края. Приветствуйте, Роман Колесников! Hey, kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to... И я представляю вам соперников. Чемпион Красноярского края по ММА в синем углу. Ему 22 года. Его вес 65 килограммов, 800 граммов, рост 170 сантиметров. Этот обладатель чемпионских поясов и PBF. И победитель турнира «Боевая Сибирь» в клетке провел 4 профессиональных боя. Одержал 2 победы и потерпел 2 поражения. Представляет на турнире клуб «Единоборств Шторм». Из города Красноярска, Родион Семенчук. Его соперник в красном углу клетки, 24-летний боец из Хабаровска. Его вес 65 килограммов, 250 граммов, рост 178 сантиметров. Он кандидат мастера спорта России по всестилевому и киокушинкай карате. Призер всероссийских турниров по киокушинкай и карате. Призер и чемпион Хабаровского края по ММА. И чемпион Дальневосточного федерального округа по всестилевому карате. Со своей третьей кряду победой под знаменем клуба «Спартак» Роман Колесников. Рефери этого боя Сергей Бородин. Бойцы, у вас 3 раунда по 5 минут.
Правила не нарушаем. Внимательно слушаем мою команду. Покажите красиво, главное, честный бой. Пожали руки. Опа. Итак, второй бой на турнире IPFC 6. Уже известный приморским болельщикам, приморской первый аудитории игрок. Роман Семенчук, представляющий Шторм, сибиряк из Красноярска. В его активе две победы, два поражения. И одно из них здесь было во Владивостоке. Сейчас берет паузу Родион. Попадание в глаз. Роман Колесников на ваших экранах. Чуть-чуть поторопился. Сейчас рефери оценивает состояние Родиона. Родион ударник. Ударник духовитый. Серьезный. Все наверняка помнят, кто следит за лигой IPFC. Какой он показал бой с Гегамом Манавазяном на турнире IPFC 5. Тогда Гегам продолжал бой только на морально-волевых. Такие попадания сыпались на него. Была серьезная сечка. Он так очень сильно оросил, так скажем, своей кровью Родиона, но бой продолжился. Прошли всю дистанцию, несмотря на травмы, оба спортсмена. И победителем признали Гегама Манавазяна. Самый яркий, наверное, самый зрелищный бой выдали спортсмены на прошлом турнире IPFC 5. Действительно, было море адреналина. Показали отличный бой. Вообще, Родион начал с победы на чемпионате Манас Fighting Championship в 2018 году. Это на профессиональном уровне. Техническим нокаутом он сокрушил Мейрамбека Бердикулова. Но затем на MFP через год потерпел поражение от Курманбека Асана. Затем промоушен Professional Fighter Selection. Нокаутом он закончил бой с Якубджоном Акабировым. Ну и вот, конечно же, промоушен IPFC. Потерпел обидное поражение Родион. Приехал домой. Выступил на фестивале многоплановом в Красноярске, который называется EPBF, Siberian Power Show. Сибирская мощь, красноярское побоище. Вот сейчас оно начинается. Смотрите, как Роман Колесников добавляет ноги. Наносит удары коленями. Сейчас взяли паузу. Так обозначил дистанцию Роман Колесников для удара ногой. Так вот, Родион Семенчук даже вот в форме IPFC приехал на сибирское шоу и выдал там, конечно же, тоже шоу против Алдына Ола Чумбурука, тувинского бойца. Очередная рубка была. И по мнению организаторов, тоже был самый яркий бой. Тогда Родион вновь уступил. Это поражение не пошло в профессиональный рекорд, потому что там настоящий фестиваль разных видов спорта. От брейкданса до кроссфита. Ну и, конечно же, ММА было представлено, но если у вас будет интерес последить за этим бойцом, Родион Семенчук, наберите, посмотрите. Там, конечно же, мощный бой. Как и, впрочем, на IPFC, как я уже упоминал. Выжидал. Родион, но сейчас
Удар, конечно же, находился Роман Колесников. Стоял на одном колене. Наносить удар коленом в голову нельзя было. Сейчас рефери проверит состояние спортсмена. Роман Колесников свои две победы добыл на турнире Амур Челлендж за Амура. И обе, к слову, достиг благодаря удушающим приемам. Сейчас вот буквально до остановки боя, до этой паузы, он выходил на удушающий. Подключает колени, пока по локтям. Закрывает голову Родион. И отвечает. Пошла рубка. Вот, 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 о чем я говорил. Неплохие ударники оба. Посмотрим, как проявит себя. Так, пока такое... Намек только, такой намек показал Роман Колесников. Да. Удар ногой и бэкфист с подключением бэкфиста. Старается приезжать сейчас к сетке. Нет. Минимум борьбы, больше работы в стойке. Была у нас пауза, конечно, но компенсировали ее с лихвой оба спортсмена. Ну, вот перевод в партер. Видим повреждения наверняка у Романа. Так, так, закрывается как-то очень пассивно. Что-то, наверное, произошло с Родионом, задышал он. Локти подключает Роман. Ну, сейчас надо как... Да, мощный, мощный спортсмен. Мощный дальневосточник. Сейчас будет стараться не упустить момент. Но секунды тают. Вот, переворачивает игру. Родион Семенчук. Пытался забрать руку. Сейчас Роман Колесников. И в ответ получил добивание. Так, ну, повреждения есть уже у обоих. Левой закидывает Родион. Вот что-то вот начинает вот в такие моменты пассивно он защищаться. Да, у нас были паузы, поэтому бой продолжается. Хронометрия все фиксирует. Да, слышим уже из зала крики «Время!». Нет, время идет. Ну что, концовка. Долго запрягали, да быстро поехали оба спортсмена, оба бойца. Ну что? Не в первый раз Родион отправляется в свой угол таким образом. За клетку. Второй раунд. Яркие эпизоды были в первом, только что мы их посмотрели. Ну, конечно же, с нетерпением ждем продолжения этого боя. Нет, нет, нет.
Родион дышит. Явно была сгонка у спортсмена. Пропускает слева сначала. Вот сейчас справа добавляет Роман Колесников. Есть попадание в голову. Перевод портер. Защищается Роман. Закрыл замок, вяжет руки. Выматывает, выматывает. Да, нельзя дать. Дать сопернику освободить руку. Освободил левую. Так, и растягивает оппонента Роман Колесников. Ну вот, да. Нельзя было Родиону переводить в партер. Много сил он теряет, защищаясь в этой позиции по корпусу хорошо. Добавляет правой Роман Колесников. Локтем. Локоть пошел в дело. Сайдмаунт. Чтобы удобнее было. Так. Поработал левой, поработал правой. По голове, по корпусу. Сейчас Роман Колесников отбивает там солнечное сплетение практически слева Родиону. Роман Колесников. Так, выходил, попробовал выйти на рычаг локтя. Нет, не прошло. Защищается. Очень много сил теряет Родион. Очень много. Ошибается, пропускает удары. Закрывается. Так, ну что, будет ли вердикт рефери? Будет ли остановка? Пассивно защищается Родион, несмотря на то, что поддерживает его зал. Помнят бойца. Знают, какой он ударник. Хороший. Какой бой может показать яркий. Ну что, на морально-волевых. На морально-волевых, Родион. Только так сейчас. Пока других вариантов, возможностей не видно. Методично действует Роман Колесников. Спокоен. Вот. Выжидал момент. Родион заставляет защищаться своего оппонента. Он говорит, давай, вставай, продолжим рубиться в стойке. Ну что ж, посмотрим. Практически полраунда еще впереди. Продышаться, да, Родиону пошла рубка. Хорошо, функционально готов Роман Колесников. Лоу-кик добавляет Родион. Родион опускает руки. Опускает руки. Пытается выцеливать, пытается поймать на контратаке. Ну что, вот прижимается к сетке. Родион. Конечно, конечно, нужно же поддержать. Очень быстрым был первый поединок по киокушинкаю, поэтому фактически вот это полноценная схватка, полноценный бой турнира сейчас мы наблюдаем. Просто как танк, как и в первом бою. Пошел вперед Владислав Галенко, задал тон турниру. Таким напором, можно сказать, нахрапом взял. Так и сейчас Роман Колесников не упустил своего. Да, тяжело. Тяжело дается Владимиру Семенчуку. Это поражение. Все,
произошло на ваших глазах на 4 минуте и 9 секунде второго раунда. Сергей Бородин остановил поединок. Техническим нокаутом свою третью к ряду победу одержал представитель клуба «Спартак» из Хабаровского, боец «Красного угла» Роман Колесников. Поздравления Роману, благодарит он Родиона за такой яркий поединок. Ну что, начало положено. Увидели мы уже два досрочных завершения боев на шестом турнире IPFC. Мы приглашаем героев этого боя Родиона Семенчука и Романа Колесникова для общей фотографии. Помните, что, конечно же, есть результат, но есть вопрос, какой был бой? А бой был очень яркий, за который не стыдно. Еще раз аплодисменты спортсменам. Уважаемые гости, слово председателю общественной организации ветеранов войны в Афганистане Олегу Анатольевичу Михайлову. Добрый вечер, Владивостокский. Добрый вечер, гости столицы. Вы знаете, такое волнение, я извиняюсь, как в окопе. Хотел бы поблагодарить от лица представителей общественных организаций, ветеранов боевых действий, организаторов этого турнира за то, что пригласили нас. Ребят, ну, второй поединок, такой напор, такое целеустремление спортивное. Вы знаете, такие люди, я думаю, как в ринге, так же в жизни, в бизнесе и на передовой, такие сильные. И нам с такими парнями за нашу отчизну и родину переживать, ну, не стоит. Это тоже своего рода боец, только его ринг был на Украине. Дима, скажи пару слов. Бойцы показали очень хороший бой, но самое главное – это сила воли. Она нужна как здесь, в спорте, так и при выполнении непосредственно боевых задач. Но самое главное – победа будет за нами. Большое вам спасибо за то, что мы можем здесь говорить смело. Добрый вечер во Владивостоке. Спасибо огромное.